Как только вода стала прозрачной, рис подготовлен. Перекладываю в подходящую кастрюлю. У меня уже кипит вода. Заливаю кипятком, так, чтобы покрыла рис где-то примерно на палец, друзья. Я ориентируюсь так, никогда ничего не измеряю. К рису добавляю немного куркумы с шафраном для цвета красивого, чайную ложечку с горкой соли. Все хорошо перемешиваю. Ставлю на огонь, плотно накрываю крышкой и жду, пока закипит. Это важно. Как только закипело, хорошо перемешиваю прямо по дну, потому что рис оседает и бывает прилипает. Класс, все. И теперь я спокойно накрываю крышкой, делаю минимальный нагрев, какой только могу на своей газовой плите. Все, 20 минут даже не подхожу, а в это время займусь остальными ингредиентами. Посмотрите, какая у меня красота, друзья! Привет, с вами Уф Ты Кухня. Конечно же, летом хочется накормить своих мужчин вкусными сезонными овощами. Баклажаны нужно нарезать на брусочки. Кожицу я не обрезаю, так блюдо выглядит симпатичнее и баклажаны хорошо держат форму. Поверьте, в современных баклажанах эта кожица уже совсем не такая, как была раньше. Перекладываю в миску и продолжаю. Баклажаны хорошо присаливаю. Такие хорошие 2 щепоточки. Перемешиваю и отставляю в сторонку, пусть они здесь себе отдыхают. А я в это время сковородку, вот такая вот у меня, или сотейник, на огонь. Опа! 1-2 столовые ложки растительного масла. Пусть греется. Нарежу курицу. У меня куриное филе 600 граммов весом. Для этого блюда можно взять любое мясо. Будет только отличаться время приготовления. С курицей самое быстрее. Нарезаю на вот такие вот полосочки, как баклажаны примерно. Выкладываю в разогретое масло. Стараюсь не просто ее бросить, а прямо вот так вот, друзья, выложить, чтобы каждый кусочек был по отдельности. А там, хозяюшки, как получится. Горячо. Сильно нагрелась. Пусть обжаривается с 2 сторон до румяной красивой корочки. До готовности доводить не нужно, хозяюшки. Вкуснотища. Добавлю граммов 15 сливочного масла, посолю. Добавлю черного молотого перца и обжарю курицу еще 5-7 минут на высоком нагреве. Через 20 минут открываю крышку. Посмотрите, какой красивый желтенький рис. Выкладываю быстро сверху кусочки масла сливочного. Вот так вот. Снова плотно накрываю и отключаю нагрев. Пусть еще постоит 20 минут, а я пока и с этим блюдом закончу. Когда курица стала аппетитно выглядеть, хорошо пахнуть, можно снимать. Не нужно ее пересушивать, пусть останется сочная. Снимаю и отставляю в сторонку. Пусть себе наслаждается. А я вторую сковородку на огонь. 1-2 столовые ложки растительного масла. Вот так вот будет достаточно. Важно, чтобы оно хорошо нагрелось. Баклажаны, они уже пустили сок, и их нужно хорошо отжать. Прям вот так вот, хорошо отжимаем. Ну и что они будут у нас мятые? Они разгладятся, поверьте. И выкладываю на сковородку. Все делаем очень быстро. Снова беру, отжимаю и на сковородку. И нужно их обжарить до красивого коричневого цвета. Ну, как жареные баклажанчики. Время от времени перемешиваю, чтобы это было равномерно. Ну что мы еще можем сделать, чтобы сэкономить время? Понадобится 2 вот таких вот средних луковицы. Нарезаем на четверть кольца. Морковь на брусочки. Палочка-выручалочка. Быстро, просто и красиво. Когда баклажаны уже подрумянились, посмотрите, красивые. Пусть не каждый, и все же все аппетитно и красиво. Перекладываю курицей их. Сковородку снова на огонь. Добавляю 1 столовую ложку растительного масла. И сразу же выкладываю лук. Сковорода у меня нагрета. Лук присолю, перемешаю и обжариваю до мягкости и прозрачности. А эту вкусноту прикрою крышечкой. Когда лук расслабился, стал мягким, можно добавить морковь. Перемешиваю и обжариваю все вместе. А я пока перцы нарежу. Красный, зеленый и вот такой вот оранжевый. Типа желтый. Ну да, что-то такое. Ой, посмотрите, какая красота. Нарезаем.
как глаз радуется. Все-таки насколько изобильна природа, да? Красота. Вообще класс, друзья. Ароматы на кухне. Перемешиваю овощи. Я думаю, можно смело добавить и перцы. Будем сегодня смелыми. Перемешаю. И также обжариваю 2-3 минуты. Оно здесь даже и не жарится, оно просто здесь как бы бланшируется. А что ты перцы оставила? А это мне, Сережка, понадобится для другого рецепта. Сделаю обалденные помидоры квашеные. Ну что, друзья, пришло время к помидорам. 4-5 штук спелых. Разрезаю пополам, беру терку и натираю их на терке. И чудо, кожица в руках, а сок и мякоть в миске. Класс! Класс. Ставьте лайки, друзья, за такую вкусную идею. Когда овощи стали полумягкими, перчик, который мы в последнюю очередь бросали, на этом этапе, друзья, я добавлю 1 столовую ложку томатной пасты, хорошую такую ложечку. Немножко сахарку на томатную пасту для баланса. Перемешаю и немного ее поджарю. Пасту с овощами. Я думаю, вы уже знаете, для чего я это делаю. Когда паста поджарилась, могу вливать помидорки перетертые. Перемешиваю. Накрою крышкой и буду тушить. Ну, минуточек 5-7. Осмотрим. А у нас здесь все по красоте. Вот такой вот соус получается с овощами. Та-дам! Берем и выливаем этот соус к баклажанам и курице. Все до последней капельки. Ну, вы же знаете, я люблю еще сковородки помыть. Это буду не я. И сюда все вкусы. Сразу добавлю сюда еще 1 столовую ложечку аджички остренькой. Будет ням-ням-ням. Немножко черного перца. И перемешиваем. Вообще шикарно. Вкусно-вкусно. Вкусно-вкусно, друзья. Это очень вкусно. Да, придется немножко повозиться, пока то пожарить, пока то. И все же результат просто замечательный. Соли я больше добавлять не буду, так как у меня подсолена курица и баклажаны подсолены. Все, на этом этапе нужно накрыть крышкой и потушить 5-7 минут, чтобы все объединилось. А пока еще пару ингредиентов. Крупный зубок чеснока и порублю. Друзья, часто спрашиваете, как я храню зелень, что она у меня всегда такая вот красивая. Да обыкновенно, я ее сразу мою, когда или с огорода, или с рынка. Ставлю или в контейнер, или в банку, зависит какой пучок, это у меня огромный. И сверху накрываю пакетом, все. Этой зелени уже почти 2 недели, укропчик у меня. А я вот так срежу сюда миленько. В идеале, конечно, в это блюдо петрушка или кинза. Обойдемся укропом. Ну, друзья, последний штрих. Посмотрите, какая красота. Беру зелень, немножко перемешаю с чесноком и сверху посыпаю. Аромат стоит потрясающий. Все. Накрываю крышкой, сразу выключаю нагрев и даю блюду настояться. Ну, хотя бы 10 минут. А там, как у нас терпения хватит. Ну что, друзья, уже так есть хочется. Сережка меня голодом морит. Класс! Красота! Какая же это красота и вкуснота. Начинаю с риса. Ой, желтенький такой. Ну и, конечно же, овощи с мяском. Посмотрите, какая красота. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Как думаете, вкусно? Будьте в этом уверены, друзья. Это очень вкусно. Первый пошел. Всем приятного аппетита, мирного неба, вкусной еды и мудрых жен. Да. И гармонии в семье, друзья. Гармонии в семье. Тогда Благодарю всё тебя, хорошо. солнышко. Пожалуйста, сына, ты идешь есть?